Друзья, вы не поверите, такая буря 22 января, только что, просто с утра шел дождь, потом тихо было, тепло, солнце светило, и тут вдруг налетело за 1 минуту. Еле вот успел выйти с камерой посмотреть. Вообще, такая буря. И снегопад. Вот она, зима. А мы говорили, что уже прошла зима. Нет, вот она. Вот она, зимушка, зима. На голенькую, тепленькую землю. Такая буря. Вот вообще не видно. Думаю, что-то темно дома стало. Глянь в окно. Снегопад и ветер. Вот, кто-то из дома пошел на велосипеде в магазин. Как он будет сейчас ехать обратно? Я ему оставил калитку открытую, чтобы он, не останавливаясь, заехал сразу. Потому что вот-вот должен быть. Вот такая буря. Ну, я думаю, это недолго. Никаких предпосылок не было, поэтому все-таки и пройдет. И опять будет плюс. Даже уже тише стало как-то. Уже тише стало. Березы большие. Такие. Снежок, снежок. Белые метелицы. Говорит, что любит, только мне не верится. Ну, до свидания, друзья.